Итак, мы продолжаем вязание нашей кофточки. Нам понадобится иголочка и ниточка контрастного цвета. Мы провязали наш реглан на нужную нам высоту. Теперь продолжаем вязание. Сейчас мы должны отделить наши рукава от основной части. Делаем мы это таким образом. Первые 6 петель провязываем платочной вязкой. Итак, здесь мы начинаем вязать лицевыми петлями. Довязываем до нашего маркера, не делая никаких прибавок. Довязали до маркера. Маркер можно убрать. Теперь берем иголочку с ниточкой и переснимаем петельки рукавов на нашу ниточку. Вот таким образом. Продолжаем дальше наше вязание. Второй маркер мы тоже снимаем. И вяжем лицевыми петлями до следующего маркера. Итак, мы довязали до нашего маркера. Маркер мы убираем. И нам опять понадобится иголочка с ниточкой контрастного цвета. Переснимаем наши петельки рукавов на ниточку. И маркер можно снять. Дальше продолжаем наше вязание до маркера лицевыми петлями. Итак, мы довязали до маркера. Теперь мы должны соединить планочку нашу
для пуговичек. Для этого нам понадобится вспомогательная спица. Или можно снять петельки, чередуя одну петлю с этой стороны, вторую с этой. То есть та планочка, на которой у нас были петельки для пуговичек, она должна быть сверху, соответственно. Можно переснять на спицу, на иголочку, если рядом нету спицы. Я так и сделаю. Накладываем теперь часть с дырочками поверх части, которая у нас должна быть внизу. Итак, теперь мы провязываем совместно 2 петельки. Берем с передней части и с задней части по одной петле и провязываем их лицевой петлей. Опять повторяем: с передней и с задней части берем по одной петле и провязываем их вместе лицевой петлей. Итак, нам надо провязать 6 петелек. Вот так получается. Этот маркер тоже можно снять и убрать, он нам больше не пригодится. Теперь продолжаем наше вязание по кругу лицевой гладью. То есть все петельки мы провязываем лицевыми петлями. Ниточки, которые на рукавах, можно их завязать в бантик, чтобы у нас ниточка никуда не уехала. Так сделать на одном и на втором. И вот что у нас получается. Итак, мы должны провязать на высоту. Измеряем от подмышки, от рукава от нашего. Так, и высота у нас должна составлять 10 сантиметров лицевой глади. На ваши размеры я напишу на экране. Встретимся с вами, когда будет провязано 10 сантиметров. Мы провязали лицевой гладью 10 сантиметров от нашего рукава. Теперь мы должны перейти на спицы номер 2,5 миллиметра. Останавливаем вязание на боковой части, на левой. И дальше продолжаем вязание резинкой 1 на 1. Резинку будем вязать как на штанишках. Начинаем мы с лицевой петли. Дальше идет изнаночная, лицевая, изнаночная. И так чередуем до конца. Итак, второй ряд нашей резинки. Нашу лицевую петлю мы провязываем за заднюю стенку лицевой.
чтобы у нас была перекрещенная лицевая петля. Изнаночную петлю мы вяжем как обычно. Лицевую провязываем за заднюю стенку лицевой петлей. Изнаночную как обычно. И так у нас получается перекрещенные лицевые петельки и обычные изнаночные петли. Итак, мы должны провязать резиночкой нашей 1 на 1 еще 4 сантиметра для всех размеров. Встретимся, когда наша резиночка будет уже провязана на 4 сантиметрах. Мы провязали нашу резиночку на высоту 4 сантиметра. Остановились с левого края. Дальше вяжем следующим образом. Провязываем лицевую петлю, изнаночную снимаем, не провязанную нить перед работой. Опять провязываем лицевую, изнаночную снимаем, нить перед работой. Лицевую провязываем, изнаночную снимаем. И так до конца ряда. Итак, мы довязали до конца ряда. Теперь там, где мы лицевую провязывали, мы ее снимаем, ниточка за работой, а изнаночную провязываем изнаночной. Лицевую снимаем, изнаночную провязываем. Лицевую снимаем, изнаночную провязываем. И так до конца ряда. Лицевую снимаем, изнаночную провязываем. Так, мы довязали до конца ряда. Теперь нам надо обрезать нить. Обрезаем мы ее примерно 40 сантиметров для закрытия петелек. Или можно посчитать так. Я делаю, чтобы у меня было с запасом ниточка. Доводим до конца нитку и в обратную сторону. Итак, 4 раза. То есть мы 2 сложили, 3,
4. Ну, можно сделать 5, чтобы совсем с запасом. И обрезаем ниточку. Теперь нам понадобится иголочка с большим ушком. Вдеваем ниточку. И начинаем закрывать наши петельки. Итак, перед нами лицевая петля. Первая. Мы ее одеваем в иголочку слева направо и снимаем петельку. И тут же подхватываем следующую лицевую петлю справа налево. Ниточку протягиваем. Подтягиваем ее, чтобы у нас ничего нигде не болталось. Дальше изнаночная петля. Мы ее продеваем снизу вверх и снимаем со спицы. И подцепляем следующую изнаночную петлю справа налево. Нить протягиваем и подтягиваем. Дальше опять у нас идет лицевая петля слева направо. Снимаем со спицы. И следующая лицевая петля справа налево. Потом изнаночная петля снизу вверх, снимаем ее со спицы и подхватываем следующую изнаночную петлю справа налево. Не забывайте подтягивать ниточку, чтобы у нас получился красивый кончик. Но сильно не перетягивайте, чтобы не было прям стянуто, иначе потом у нас не растянется ничего. Опять лицевая петля. Одну снимаем, вторую поддеваем. Потом изнаночная петля. Одну снимаем, вторую поддеваем. И так закрываем все петли до конца ряда.
У нас остается 2 петельки. Итак, лицевая петля последняя, мы ее снимаем, вдевая слева направо, и дальше здесь смотрим, у нас идет вот она, лицевая коса. Мы ее должны подцепить справа налево, вот она, и протягиваем ниточку. Дальше последняя изнаночная петля, мы ее снимаем снизу вверх и смотрим с обратной стороны, вот она идет коса. Мы должны подцепить нашу последнюю петельку справа налево и вытягиваем ниточку. И вот так получается у нас закрытый край. Он хорошо тянется, но сильно не растягивается, что не деформируется у нас край. Итак, нам осталось спрятать ниточку. Мы ее продеваем в одну сторону, в другую сторону. И еще раз в одну сторону. Теперь можно обрезать ниточку, она у нас никуда не денется. Вот что у нас получилось с резиночкой. Итак, нам осталось провязать рукава. На рукавах у нас идет узор, состоящий из 4 петель. То есть мы считаем наши петельки. У меня здесь на рукаве 35 петель. Мне надо 36 петель, чтобы у меня был узор. То есть мне надо поднять одну петлю. Берем спицы номер 3 и переснимаем наши петельки. Мы пересняли наши петельки, ниточку можно вытащить. Итак, мне не хватает здесь одной петли. Что я буду делать? Я подниму крайние лицевые и одну центральную и провяжу из них одну петельку, то есть соединю их. Поднимаю одну петлю, потом с центра и с другого края. И вот эти 3 петли я провяжу вместе одной. И тогда у меня получится без дырочек по бокам. Если у вас в узоре надо добрать 2 или 3 петли, то здесь также можно добрать одну, вторую, третью петлю. И старайтесь сделать так, чтобы дырочки не было. Но если что, это не так страшно, это потом закроется ниточкой, которой мы будем начинать вязать рукав. Итак, количество петель на спицах должно быть равно 4, потому что у нас идет такой узор. Смотрим дальше узор, как мы закончили его, на каком ряду. У меня сейчас в ряду должно быть 3 лицевых, 1 изнаночная, 3 лицевых, 1 изнаночная. То есть я смотрю, вот она моя длинная косичка.
она должна быть изнаночной петлей. Соответственно, 3 лицевых, 1 изнаночная. И на конце здесь получается 2 лицевых. С них я и начну вязать. Я делаю 2 лицевых. Одна изнаночная. 3 лицевых. 1 изнаночная. 3 лицевых. 1 изнаночная. Так, 3 лицевых, 1 изнаночная. Опять 3 лицевых. Одна изнаночная, опять 3 лицевых, 1 изнаночная. Три лицевых, 1 изнаночная, и здесь у меня в конце оставалось 3 петли, которые я добрала снизу. Их я должна провязать 1 петлей лицевой. Первые 2 петли я снимаю на правую спицу перекрещенной слева направо. Следующую петлю я провязываю лицевой, и те 2 петли, которые я сняла, я закидываю на провязанную петлю. Таким образом у меня получается 1 лицевая петля. Дальше второй ряд. Мы смотрим опять наш узор. И так как мы вяжем по кругу, у нас 2 ряда должно быть провязано идентично. То есть второй ряд мы вяжем там, где у нас были лицевые петли, мы провязываем лицевой. Там, где у нас была изнаночная, мы провязываем изнаночной. То есть опять мы вяжем изнаночная, 3 лицевых, изнаночная, 3 лицевых. Но вы смотрите по своему узору, как у вас, где вы там остановились, на каком ряду, потому что вязка у всех разная. Кто-то вяжет плотнее, кто-то вяжет свободнее, поэтому это невозможно предугадать, на каком моменте вы закончили свое вязание. Вот на этом, в принципе, и все. Дальше мы вяжем по узору, не сокращая петли. Мы должны с вами провязать. Так, у нас общий рукав должен быть 28 сантиметров, то есть начиная от горловины. И получается, резинка у нас пойдет 8 сантиметров. Значит, от горловины до конца нашего узора должно быть провязано 20 сантиметров. Вернусь тогда, когда мы провяжем уже 20 сантиметров от горловины основным узором нашим. Мы провязали с вами рукавчик длиной от горловины до конца рукава 20 сантиметров. Теперь нам надо перейти на спицы номер 2,5. Я просто пересниму петельки.
Итак, дальше у нас идет резиночка 1 на 1. Не в зависимости от того, как вы закончили узор, мы начинаем с лицевой петельки. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Итак, второй ряд нашей резинки. Лицевую петельку мы провязываем за заднюю стеночку, а изнаночную петельку мы провязываем как обычно. То есть лицевая за заднюю, изнаночная как обычно. Итак, мы должны провязать с вами резинкой 1 на 1 8 сантиметров для всех размеров. Рукавчик мы вяжем про запас, чтобы можно было его подвернуть, и по мере роста ребеночка можно было его потихонечку отворачивать. Встретимся на 8 сантиметрах. Мы закончили нашу резиночку, провязали резиночку 8 сантиметров для всех размеров. Общая длина от начала воротника до конца для моего размера 28 сантиметров. Для ваших размеров вы видите на экране. Итак, мы закончили нашу резиночку. Теперь мы должны обрезать ниточку, ну, приблизительно 20-30 сантиметров. Обрезаем, берем иголочку и будем с вами заканчивать наше вязание. Первую петельку лицевую мы продеваем слева направо и снимаем ее со спицы, и подхватываем следующую лицевую петлю справа налево и протягиваем ниточку, затягиваем ее. Дальше изнаночную петельку мы подхватываем снизу вверх, снимаем ее со спицы, и следующую изнаночную петельку мы захватываем справа налево и вытягиваем ниточку. Опять возвращаемся к лицевым. Лицевую мы снимаем слева направо и подхватываем следующую лицевую справа налево. Дальше изнаночная опять снизу вверх и справа налево. И так до конца ряда.
Так, в конце, так же как и на резиночке внизу, мы подхватываем нашу первую снятую лицевую петельку, вытаскиваем вот эту вот заднюю стеночку и изнаночную петельку последнюю снимаем со спицы и подхватываем первую снятую и подтягиваем ниточку. Осталось спрятать нашу ниточку. И обрезать ее. Итак, наш рукав готов. Вот так вышло. Второй рукав мы также вяжем, как и этот. Смотрим наш узор, добавляем количество петель такое же, как и добавляли на первом. Также провязываем резиночкой 8 сантиметров, закрываем петельки иголочкой, и останется спрятать наши ниточки и пришить пуговички. И все, наша кофточка готова.